Да ёб, Что ты делаешь? Я говорю, как пройти до ЦУМа? куда вам? Нахуй кашлять. Ты что, кашлянул на тебя? Ты кашлянул. У меня одышка, если я что, виноват, я астматик. Я астматик. Отойди от... Ты зачем дерешься? Ты зачем дерешься? Я тебя тронул или нет? Ты, блядь, подошел и кашлял. Куда кашель? Ты знаешь, что такое кашель, блядь? Или дышат люди? Вот этого. Это дыхание, не кашель. Не бесит меня. Иди учись в университет на медика. Да, сейчас пойду. Кто на тебя кашлял? Если я дышу так. Кашляют. Кашляют вот так. Я на тебя не кашлял, понял? Я дышу так.